Турбулентность или болтанка, в народе еще говорят воздушные ямы, это явление, которое воздействует на самолет в процессе полета и иногда очень пугает пассажиров. Возникает из-за изменения подъемной силы крыла летательного аппарата вследствие резкой смены давления, температуры воздуха или силы или направления ветра. Изменение подъемной силы, в свою очередь, вызывает изменение продольной перегрузки, что и вызывает неприятное ощущение у пассажиров и экипажа, похожее на проваливание в яму или подпрыгивание. Но несет ли это серьезную опасность для самолета? Крылья самолета разработаны инженером таким образом, что являются достаточно гибкими, при этом способными выдерживать гораздо большие перегрузки, чем самая крепкая болтанка. А специальные автоматы демпфирования раз за разом во время тряски будут возвращать самостоятельно самолет на правильную траекторию полета. Единственное, что действительно может стать опасным, так это попадание в спутный след только что взлетевшего самолета или сильная болтанка на малых высотах перед посадкой.